Вместе с первым декабрьским снегом в Одессу пришел шторм. Уже около недели на одесских пляжах штормит море, а волны поднимаются до нескольких метров в высоту. С началом зимы Черное море на побережье Одессы штормит сильным восточным ветром, который принес похолодание даже первый снег. Высокие волнующиеся волны вздымаются в высоту, словно танцуют пирсов и причалов. В воздух летят брызги на много метров. Обрушаясь на берег, волны сбивают морскую пену на песке. Чайки в этот момент неохотно ходят по пляжу. Глядя на зимний шторм, он невольно вызывает восторг и заставляет замирать сердце.